Вітаємо всіх на телеканалі Жовта річка. Сьогодні цікаве актуальне інтерв'ю. В нашій студії адвокат ініціативної групи комунального майдану Володимир Абрамов. Добрий день, Володимир Васильович. Добрий день. Володимир Васильович, ну хотілося б знати, чим закінчилась чи на якому етапі, мабуть, вона не закінчилась боротьба за реформи житлово-комунального господарства в місті жовті води? Ну, вначале хотел бы сказать, парировать высказывание некоторых сотрудников коммунального предприятия ПЖРО о том, что инициативная группа занимается только ими, а почему-то не занимается другими тарифами на газ, на воду, на свет и так далее. Ну, во-первых, хотел бы сказать, что люди свободны и вправе заниматься тем, чем они хотят, если это не запрещено законом. И не вправе кто-то указывать, чем людям заниматься. Это во-первых. Во-вторых, по поводу других тарифов, у нас есть наработки, вам скажу честно, но эти наработки, они имеют определенные, скажем так, перспективы при условии финансирования, потому что, допустим, сейчас есть наработки по определению чистоты воды, которая сливается нашим водоканалом, и чистоты воды, которая у нас течет с кранов. Для этого требуется взять пробы, провести анализы, заплатить за эти анализы, Определенное средство, только анализы будут делаться не в желтых водах, а в Кремроге. И после этого сделать определенные выводы. Тоже такие же есть наработки и по газу, потому что газ должен иметь определенное давление, определенную теплотворную способность. Но это, еще раз говорю, это требует определенных финансовых затрат и затрат времени. По поводу истории вопроса: с 3 декабря 2014 года у нас люди возмущены желанием коммунальных из полкома коммунального предприятия повысить тарифы существенно, э, до 4 гривен и даже более. При том, что в соседнем городе такие тарифы как были, так и на сегодня остаются 1,5 гривны примерно. История у нас имела продолжение, но для инициативной группы я скажу так, что для нее достижением то, что тарифы до сих пор не приняты, потому что одним из условий работы инициативной группы это было обещание городского головы. Без реформирования тарифы у нас не повышаются. Поскольку реформирование на сегодняшний день не произошло, видели вы выступление, отчет у нас руководителя коммунального предприятия Пажиро. Сам подтвердил, что не выполнено решение сессии. В связи с этим у нас тарифы пока не повышаются. Тем не менее, попыток этих уже я насчитал порядка шести. То есть вы сейчас намагались на выконкоме принять таки? Ну не мы, а исполком на... Выконком. Да, да исполком. Вот буквально вчера, позавчера поступили сведения, что был один проект решения по новым тарифам. Ну уже не 4 гривня, а уже примерно 2,80 до 3 гривен. То есть это тоже достижение, считаю, работы инициативной группы. То есть несмотря на то, что коммунальное предприятие и бухгалтерия говорит о том, что невозможно работать по меньшим тарифам, тем не менее почему-то уже на сегодняшний день в условиях действующих цен без снижения при росте все-таки инфляции, у нас тарифы, которые не предлагаются на утверждение, все-таки меньше, чем изначально были. Значит, не соглашаемся мы с принятием тарифов без какого-то реформирования. Ну и сейчас надо сказать, что спасибо в общем-то общей политике президента и Кабмина. Верховна Рада піддержала закон об особенностях осуществления права собственности в наквартирному домі. Наканець це До закон. дадуречі по юридичному таким питанням дуже багато питань від телеглядачів і чим далі вони. Я кажу, вникають в цю тему, тим більше в них юридичних питань, але залишається страх, як ми можемо відійти від підприємства жрео, від ЖЕКів. Що ми тоді будемо робити? Поясніть, будь ласка, що закон говорить. Да, в цій зв'язку мені згадується спілкування з однією з клієнток, коли ми подаємо іск в суд по поводу затоплення квартири в квартирі грібки по заключенню сесу грібки, де ж плісні квартири. Ну та ні тока в нітам таких іска у мене. то она говорит мне, а разве есть альтернатива ЖЭКу? А то в этой связи мне вообще непонятно, как так можно, скажем, видеть, что работа ЖЭКов приводит к таким негативным последствиям, и тем не менее думать о том, что без них случится что-то непоправимое. По поводу вопросов о законе. Значит, закон будет введен с 1 июля 2015 года. Суть закона сводится к следующему. Есть в Конституции и в гражданском кодексе хорошее выражение, оно звучит на украинском языке лучше, чем на русском. Власть не зобов'язує. То есть кто является собственником любого имущества, движимого и недвижимости, он несет украинскую тягар его утримання. То есть любой собственник имущества стола, квартиры, автомобиля, он должен обеспечить это имущество в надлежащем состоянии, должен обеспечить сохранность этого имущества, предотвратить воздействие негативного этого имущества на других лиц, на другое имущество и так далее. То есть собственники квартир приватизировали они должны по этому закону, ну уже сам законодательный орган толкает людей, говорит о том, что вы же несите тягар содержания своей квартиры, вы обязаны, а не так заплатил кому-то непонятно и надеясь, что тебе какие-то услуги будут оказывать и вроде как и забыл. То есть изменивать и сведомить, это наиважнее. Изменение отношения к собственности вокруг все ваше. Вы бросили окурок, вы бросили окурок на землю, коммунальная собственность, которая, в общем-то, является, в том числе вы, является ее собственником. Вы, извините, плюнули в подъезде, вы плюнули в подъезде, где ваша квартира приватизирована, и вам тоже направят Одного из собственников принадлежит часть этого подъезда. Вы не ремонтируете трубу, она рвется, но вы тоже несете ответственность, потому что вы являетесь со-собственником этого дома. Я считаю это правильно, но еще раз говорю, в данном случае должно измениться отношение прежде всего людей. Потому что есть дома, вот посмотришь, показывают крем даже в желтых водах. Есть дома, где в коридорах стоят и цветы, и вазы, даже какие-то ковровые покрытия. Вот здесь у людей уже изменилось отношение к своей, это ваша собственность. Совместно, да, но ваша собственность. Хотелось бы, чтобы остальные жители города, которые являются собственниками этого имущества, также изменились в отношении. По поводу того, что не будет Жека, и у нас все развалится, я иногда наблюдаю глинобитные дома 40-х годов постройки, которые надлежащим образом укрыты шифером и до сих пор находятся в более-менее приличном состоянии, без каких-либо ремонтных воздействий. То есть ну, они находятся. И когда руководители коммунального предприятия говорят о том, что мы, жители, обязаны им за то, что у нас есть вода, Канализация, свет, но ну, меня больше всего удивляет фраза газ. То, ну, это ошибочно, потому что в данном случае в конце концов какая их роль в том, что к нам в квартиры поступает газ? И какая практически. В том, что у нас вода поступает, они хотят сказать, что они ремонтируют трубы или плановые ремонты проводят, но на самом деле это нет. Вот в моем доме проведен ремонт трубы. Это уникальный случай, когда дырку, отверстия забили деревянным колышком это я, это я увидел вот это вот действительно было ну да в принципе если с груши можно забить то будет держаться по поводу этого закона суть этого закона заключается в том что есть два варианта управления собственностью дома где собственники являются жители. Еще раз говорю, речь идет о том, что правом распоряжаться, управлять домом будут собственники. Те, кто не является собственником квартиры, то есть кто квартиру не приватизировал или не купил, он здесь является наемным работником и он таких прав не имеет, собственно говоря. А он будет оставаться тогда где-то в коммунальном предприятии на обслуживание? Да. Сейчас мы подойдем к этому вопросу. А кто же является собственником изначально был домов и так далее. Вообще-то по как бы, идеальной ситуации заключается в следующем. Если все квартиры приватизированы, то в данном случае дом со всеми коммуникациями, со всеми вспомогательными помещениями является собственностью вот этих всех жителей и часть этих у каждого из них соответствует площади там по закону это приравнивается к площади квартиры поэтому когда будут жители собираться и принимать какие-то решения хочу обратить внимание здесь тоже очень важно то есть там прописан порядок сообщения об собраниях там, за 10 дней надо или обижать, или направить письма. Там. Потом, сколько должно присутствовать для принятия каких-то решений. Ну, например, для определения управляющего этим домом требуется всего лишь 50% жителей этого дома, которые владеют в совокупности 50% жилой площади. Так, видно, есть... с законом новым, да? Да. И вот в данном случае обязательным условием правомощности такого собрания будет наличие документа, подтверждающего что данный житель данной квартиры, который участвует в этом собрании, является собственником квартиры площадью вот такой-то. То есть должно быть обычно два документа. Это вытяг из государственного реестра права собственности и очевидно, ну там площадь указана обычно, или же и еще технический паспорт, где будет указана площадь. То есть документ, что он собственник и площадь. И это будет его вот часть, в том числе принятие этих э, решений этим собранием. А что же делать? По правовому статусу взагалі будинків наших, я знаю, що в нашому місті тут взагалі цікаві ситуації, і починати роботу треба практично спочатку. Коли починаєш піднімати питання, хто же у нас, собственник, вообще был изначально жилих домов міста Жовтовода. І тут більше вопросов, ніж ответов. Так, да, комунальне предприятие і руководитель, когда Я говорю о том, что они не совсем балансосодержатели, как они себя называют. Он говорит: но ну, когда вы прощаетесь в суд, и мы вам даем справку о том, что мы балансосодержатели, вас это устраивает. Но это, наверное, их устраивает, потому что им проще заплатить по суду 30 или 40 тысяч, чем разрушить систему, на которой строили все отношения с 1992 -го года. У меня есть решение которые они мне предоставили, подтверждающие якобы то, что они балансосодержатели. На самом деле эти решения говорят о следующем: о том, что в 1992 году было обязано предприятие городские Юрс Электрон ВОЗГОК передать жилой фонд в коммунальную собственность. А вот дальше, передались или нет предприятия свой жилой фонд в коммунальную собственность или не передали, это вопрос. Еще кто на баланс ЖРО вы Один момент. Коммунальное предприятие по ЖРО не может быть собственником коммунальной. Ему может передаваться, и есть второе решение, по которому передали для управления. Там не на баланс написано. А читайте. на балансе у не стоят стоять наши будинки? В нашем законе про жилищно-коммунальных услугах написано, что баланс со содержателем это собственник или тот, кто с собственником заключил договор и принял на баланс. Значит, такого договора я не знаю. О том, что собственник является исполком, у меня тоже сомнения есть, потому что есть два закона, которые говорят, с какого момента приобретается право собственности. Вот одно из обращений говорит о том, что дом, например, который построен был силами исправительно трудовой колонии, 26-й, два кирпичных дома, Запорожский, по-моему, 13 и, по-моему, 15 дом. Вот, по сведениям БТЕ, эти дома находятся на... являются собственником этих домов, исправительная колония до сих пор. То есть я, собственно, Квартири. По якому праву моя квартира знаходиться у кого-то на балансі? ще раз на балансі она буде знаходитися тоді, коли я захочу, щоб комусь передати на баланс. Только так. А от ці управління компанії, яку ти лелека створив, він буде займатися, вони будуть займатися цими питаннями компанії. Валентина, значить, управляюча компанія і управляючи жилим домом. он не является ни балансосодержателем, он не является собственником. Это по закону. Не надо Анатолию Лукашевичу, если он возглавляет эту компанию, или другое лицо, неважно, кто этим будет заниматься, принимать на баланс это предприятие. Нет необходимости. Управляющая компания ошляет управлением жилым фондом. То есть их задача, по большому счету, провести плановые предупредительные ремонты. Перед этим провести осмотры, составить акты. Дальше. Заключить определенные договора. З тими суб'єктами підприємської діяльності, які можуть здійснити ремонти, труп, ремонти криш, крові і так далі. І так далі. Все, більше нічого йому не требується на баланс, не нада. Я знаю, що питаннями оптимізації саме видатків наших розходів, як кажуть люди, на отримання житлового фонду ви займались окремо і детально. І про це говорять у ці плакати, які зараз знаходяться в нашій студії. Скажите, будь ласка, до каких высновки ви вы пришли? Яким должен быть тариф в конце В данном случае беглый, беглый скажем, взгляд на деятельность коммунального предприятия, предыдущую деятельность говорит о том, что работали неэффективно. Но ну, вы слышали выступление, в том числе первого заместителя городского главы о том, как он рассказывал, как ему меняли трубу несколько дней. То не было сварки, то так, не было да. еще чего-то. Ну, я наблюдал, как ремонтируют у нас первомайскую дорогу улицу, которую сейчас так, кстати, не сделали. Ну, во-первых, то, что и делают во время дождя, я как инженер-механик как раз по строительным дорожным машинам первое образование. Ну, для меня удивительно, когда асфальт кладут в, в воду. Да, это вообще, конечно, это очень интересно. Там есть технологии, но тем не менее другой. Я о другом хочу сказать. Я посчитал, сколько человек стоит возле одной ямы. Их восемь было. Да, прито... двое. А еще... Работал один. Вдалеке еще стоял трактор, и возле трактора еще один стоял, и в тракторе еще один сидел. То есть, ну, в сумме было достаточно много людей для того, чтобы провести ямочный ремонт этой улицы. Но вопрос не в этом. Вопрос от, об оптимизации вообще. Где резервы? То есть, вот нам говорят о том, что резервов нет, и работает они оптимально. Ну, там представитель одного из домов по улице Кропоткина также рассказывал, как они меняли им там стояк или чего-то тоже это... Я рассказывал, как ко мне приезжала, к нам в дом приезжала аварийная служба, которая приехала на большой машине, вышли трое человек, зашли, подцепили хомут, а он не стягивается, потому что металл, с которого он сделан, не соответствует требованиям, как надо делать хомуты, ну и так далее, и так далее. То есть, конечно, в конечном счете забили деревянный пакинг, как говорят колышек. Люди возмущены большими окладами руководства коммунального предприятия ПЖРО. Почему? Потому что в данном случае речь идет о том, что люди платят тарифы, собственно говоря, платят в том числе и зарплату. Я приводил пример, что если один дом собирает за месяц пятиэтажный двухподъездный наш примерно 3000 гривен, то при зарплате примерно 3000 гривен, это не небольшая зарплата, это достаточно небольшая зарплата, в том числе, ну, средняя, наверное, даже меньше, чем средняя по области, то, то есть один наш дом должен обеспечить одного работника зарплатой на 3000. При этом работник, я не знаю, что он будет делать, потому что надо еще закупить материалы там и, так далее, и так далее. Так вот, оклад, например, у меня есть данные официальные, которые предоставила саму ПЖР э, инициативной группе. Это с инициативной группы я взял эти документы. Так вот, оклад, например, руководителя, там больше 9000. Заработная Оклады, оклад, это не, не, не в конечном, без премии пока, потому что премия больше тысячи гривен еще других там по 7 тысяч и так далее, и так далее. Ну вот, например, 8 человек, которые не занимаются непосредственно производством и оказанием услуг, 8 человек это руководители, зам, директора, главный инженер и так далее, их 8 человек, секретарь, по-моему, фонд оплаты труда за год вот больше 700 тысяч. Ой, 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 ой. Да, это очень большая сумма по меркам, в том числе, желтых вод. Ну, надо быть немножко, мне кажется, скромнее, потому что я понимаю, что люди должны получать много, но, например, ректор стратегии, доктор наук, в контракте 2014 -го года, декабрем месяцем стоит оклад 3715 гривен, ну, плюс доплаты, конечно, то есть, ну, 5. 5, ректор, доктор наук и так далее. Вы узнаете, сколько зарабатывают госслужащие или служащие органов местного соуправления. Ну, руководители отдела, полторы тысячи, 1600, да, мало, это действительно. Но еще раз это госслужащие, которые приходят на работу при присягу. У них ограничения есть, в том числе по коррупционному законодательству. И у них такие зарплаты. Но, ну, наверное, как-то надо соизмерять все-таки свои зарплаты с зарплатами госслужащих и органов местного соуправления. Ну, не может быть, что у городского головы доходит до того, что зарплата получается меньше, чем у руководителя коммунального предприятия. Но есть есть еще и другие резервы. Помнится, мне как-то выступал здесь директор одного из коммунальных предприятий, чисто место о том, что якобы... Есть решение суда о том, что вот предыдущий директор причинил сбытки у предприемства ущерб на сумму 46 тысяч гривен. Во-первых, ну я не люблю, когда говорят то, что пока о чем пока и рано говорить. Ну, не доказано, да, так? Ну, потому что в данном случае речь идет о решении суда первой инстанции, еще не было апелляции. Кроме того, еще взыскание производится на самом деле не этим судом, а другим судом. Вино определяет суд на самом деле, суд решит, кто виноват. Но я не о том. Речь, я о сути вопроса: а в чем же было скажем, был недостаток работы предыдущего директора этого коммунального предприятия. Так вот, проблема-то была в том, что этот человек, ну, я так понимаю, из собственных амбиций, решил стать директором этого предприятия. Я знаю, много усилий приложил для его создания этого предприятия. Значит, ну, выгодно оно сейчас, не выгодно, какое решение принимают, вернуть назад или дальше будет работать. Вопрос не об этом. Была идея создать вот это предприятие. Ну, как бы создали это предприятие. На баланс этого предприятия с коммунального предприятия ПЖРО, это которые услуги нам оказывает, в том числе по э, содержанию жилых домов, на баланс были переданы мусоровозы и другая техника. И этот директор с первого дня, когда он получил эту технику, использовал нормы списания топлива на эту технику, такую, какая была в ПЖРО. Через два месяца этот человек, ему не надо какие-то там личные привилегии с этого предприятия, ему не надо, это, это, скажем, делить, чтобы с ним делились водители этим туплем. Со, совсем другие были девочки. Человек был хороший идеей, он хотел поднять действительно предприятие, это его личные амбиции были. И он честно трудился как мог. Ну представьте, создать в наше время коммунальное предприятие, причем это же не первое предприятие было создано им, второе предприятие, собственно говоря. Так. Да. И через два с половиной месяца он понял, что нормы списания велики, причем существенно. Я вам больше того скажу. Было собрание, и на этом собрании водитель, один из водителей этой техники, дословно, примерно сказал следующее. Вот вы нам даете 12 литров на разгрузку мусора, а мы можем вписаться в 6 литров. Вот после этого были проведены соответствующие измерения, была введена система GPS-навигации, на мусоровозах, еще раз, на минуточку, Танция. этим человеком. Уникальный. Да, и после этого нормы списания топлива на эту технику были снижены вот, примерно на 50%. Так вот, ему ставится вину, что он, вот эту экономию, ему ставится вину, что он причинил убытки. То есть, говорят, надо было, когда ты получил пожиру технику, надо было с того дня делать вот эти маленькие нормы. Ну, в таком случае у меня возникает вопрос вообще к коммунальному предприятию по ЖРУ. То есть, а как же там такие вы, нормы? До, вы до сих пор работаете по этим нормам. Ну, вот если 46 тысяч на 11 единиц техники посчитали, за 2,5 месяца он сэкономил. Хотя ему ставится вино, что он якобы причинил убытки. Вы поняли, в чем суть. Да, это же? да, я разумею. Он сэкономил. Он, говорю, он сэкономил. А тарифы же действуют только по ЖРО до сих пор. Так вот, если за два с половиной месяца он на 11 единицах техники сэкономил 46 лишним тысяч, ну вот если даже по этим 11 техникам умножить 20,5 с половиной месяца на год, ну получится почти 200 тысяч только по 11 единицам техники. А теперь давайте посмотрим другие, другую технику. Давайте посмотрим, как у нас директор и главный инженер на двух машинах приезжают в исполком которые расходуют по городу примерно 12-14 литров Бензина уже, не дизельного топлива. Но, наверное, здесь есть экономия все-таки. Я так понимаю, что если этой техники не 11 единиц, а примерно 30-20 единиц, то, ну, наверное, это будет уже 1500 за год. Но 500 тысяч, наверное, существенно. До зарплаты фонд оплаты труда 8 человекам 700. Но больше миллиона так просто выбросили, знаете. Вот в чем вопрос. Треба думать. И повинен думать низкая влада над Подводя черту, да. Мы неоднократно, довожу до сведения, жители встречались, инициативная группа с городским головой. К сожалению, я не буду рассказывать суть этих встреч, нас внимательно слушают, нас записывают, но, к сожалению, ВОЗ и ныне там. То есть на улице у нас уже закон действует, которым разрушается монополия ЖЭКов, а мы до сих пор стоим, ну, мне кажется, это неправильно, даже с точки зрения интересов города. Это, это неправильно. То есть все-таки должно исходить оттуда. Вот по Александрии мы поняли, что все инициативы должны исходить не от инициативной группы, а от руководителей города, собственно говоря. К сожалению, у нас не только оттуда не исходят инициативы, но, к сожалению, почему-то даже нет движения вперед. Я вам Заразу и отпустишь, виски голова доложу, и директор ЖРЛ. Я знаю, где он находится, в каком месте, и почему отключен телефон. Это понятно, потому что там не действуют наши операторы. Вопрос в том, что... Вопрос, не, пусть человек где хочет, там ездит. Вопрос в том, что там есть у нас директора предприятий, которые ездят и восьмерки ставятся, а на самом деле их нет на работе.

Мабуть, такий, що і влада повинна йти назустріч громаді, в даному випадку ініціативній групі комунального майдану, і люди самі повинні змінюватись. Повинні змінювати відношення до своєї власності, до своєї квартири, до свого під'їзду, до своєї території, до свого міста. Ми власники, і від нас залежить, яка влада буде нами керувати. Ми їх обираємо для того, щоб вони виконували. Якісь наші завдання для того, щоб нам краще жилося. Ми це все повинні пам'ятати і повинні діяти, щоб змінити відношення ПЖРО до наших будинків, а значить і до нас з вами. Якщо не ПЖРО, то нехай це буде хтось інший. Але ми будемо обирати. І в цьому нам якраз допомогла Верховна Рада, яка прийняла закон про формування ринку житлово-комунальних. Послух в многоквартирных домах. На все добре и до новых встреч!